Грузии есть, накопился большой опыт политического успеха. То есть, и на самом деле эти выборы тоже парадоксально, это есть тоже как бы продолжение политического успеха. Потому что на самом-то деле мы создали 8 лет непрерывного успеха в становлении государственности. То есть людям сейчас есть чем сравнивать. То есть если идти от, худшего, от плохого к худшему, то сравнивать уже не с чем, поэтому есть, накапливается безысходность. А я в день, ночь выборов был в каком-то смысле в оптимистическом настроении, потому что я точно знал, что да, мы не избавились от синдрома постсоветской страны, та идея коммунизма, она как бы э, бессмертна в том смысле, что у нас обещали людям, что все будет бесплатно и не надо будет за это работать. И они в это поверили, потому что все равно это, как бы мы не пытались доказывать что-то не постсоветское общество, оказалось все равно, что большинство в своем. Мы остались после постсоветском обществе, потому что все поколение должно поменяться, чтобы это исчезло. Но с другой стороны, этот как бы туман испарится быстро. Но когда он испарится, то тогда какой будет вопрос? Что у нас было плохо, и сейчас тоже плохо, и так внешне сравнивать, или у нас было действительно по сравнению с тем, что будет. Действительно был успех. И люди будут вспоминать, что это был успех. Поэтому э, в этом смысле я оптимистично Мы построили большой задел. И, в принципе, если не будет большого урона, нанесенного этому всему, я думаю, что не, не смогут они нанести, то в дальнейшем Грузия выйдет еще более усиленными всего этого. Все, что не убьет теперешней ситуации, все, что не убьет, то, то только будет усиливать.